Здравствуйте, подписчики, все, кто просматривает мое видео. Сейчас хочу снять крышку сапуна. Какой-то непонятный звук посторонний. И хочу посмотреть, что там творится. Ну и буду фиксировать на видео. Думаю, вам будет интересно посмотреть, что же там такое. Ну, начну разбирать. Итак, друзья, шатун зажатый. А что у нас отпущено? Вот зажатый, а вот отпущенный, смотрите. Вот это звон и дает. Сейчас расшплинтую и зажму. Вот слышно, тарахтит. Вот. Или само отпустилось, хотя стоит шплинтовочное все. Или так зажали китайцы. Ну, сейчас посмотрим. Дай бог, чтобы только оно было отпущенное, не зажатое. Итак, друзья, все-таки отпущенный болт был. Я его подтянул. Сейчас наладилось. Вот, сейчас все поперетягиваю. Так что, друзья, не отчаивайтесь. Если у вас такой звук, вскройте крышку сапуна и поподтягивайте все. Я сейчас пройдусь, все расшплинтую, позатягиваю, а потом обратно все позашплинтовываю. Так что, друзья, как-то так. Я думаю, это видео будет полезное. Вот. И я успокоился, что все-таки просто было-напросто откручен. Ну так, друзья, завел, проверил, намного лучше стало. Есть, конечно, звук металлический, но от него никуда не денешься. Так что проверяйте. До свидания, друзья, до новых встреч.